Привет, я провизор дядя Бен, и сегодня расскажу про лекарства от кашля за 40 рублей. Себе лайк и подписка и комментарий, если хочешь, чтобы я больше рассказывал о бюджетных и эффективных лекарствах, про которые тебе точно не расскажет ни реклама, ни врач и уж тем более не фармацевт и провизор за прилавком аптеки. Так вот, речь сегодня пойдет о грудном эликсире. Да тут название одно только чего стоит. Гарри Поттер даже позавидует, потому что Гарри Поттер — это сказка, а грудной эликсир — это реальный препарат, который можно купить в аптеке. Вплоть до начала 20 века применялось сходное средство под названием капли датского короля. Его рецепт был впервые опубликован в 1772 году и включал нашатырно-анисовые капли, лакричный экстракт и укропную воду. Подобный рецепт действительно применялся в Дании еще с конца 17 века и носил название «капли короля», потому что по поверью он мог вылечить больного от смерти. В составе грудного эликсира на 100 мл содержатся действующие вещества: солодкий корней экстракт, он же густой экстракт солодки с содержанием глицеризиновой кислоты 14%, 20,7 грамма. Аниса обыкновенного плодов, масло, оно же анисовое масло, 0,34 грамма. Аммиак водный, концентрированный, 25%, эквивалент 345 мг аммиака, 1,38 грамма. Также вспомогательные вещества: этанол, он же спирт этиловый, 90%, 20,41 мл, и вода очищенная до 100 мл. Выпускается препарат в форме эликсира во флаконах по 25 мл. Фармакодинамика следующая. Грудной эликсир является отхаркивающим средством комбинированного действия, эффективность которого проявляется благодаря воздействию его активных ингредиентов. Густой экстракт солодки характерен своими отхаркивающими и противовоспалительными эффектами по причине присутствия в нем глицеризина, стимулирующего, воздействующего в бронхах и трахее на функцию клеток ресничного эпителия, а также увеличивающего секрецию слизистой верхних дыхательных путей. Раздражающее действие водного раствора аммиака в верхних дыхательных путях запускает возбуждающие механизмы чувствительных нервных клеток и рефлекторного стимулирования дыхательного центра. А благодаря атенолу, содержащемуся в анисовом масле, проявляется его отхаркивающее действие, а также эффекты рефлекторного возбуждения дыхания, усиление активности клеток ресничного эпителия и увеличение секреции слизистой трахеи, гортани и бронхов. Показания к применению у грудного эликсира следующие. Грудной эликсир в качестве отхаркивающего препарата применяется при болезненных состояниях дыхательных путей инфекционно-воспалительной этиологии, которые протекают с формированием плохо отделяемой мокроты, такими как пневмония, трахеит, муковисцидоз. Об этом заболевании я подготовлю отдельный ролик. Также одним из показаний является бронхит и трахеобронхит и прочие болезни верхних дыхательных путей. Как и у любого лекарства, у грудного эликсира есть противопоказания. Это гастрит, период лактации, бронхиальная астма, гиперчувствительность к компонентам, беременность, язвенная болезнь ЖКТ в момент обострения. Также с осторожностью стоит применять его при черепно-мозговых травмах, патологии печени, болезнях головного мозга и алкоголизме. Теперь немного о побочных действиях. Возможны проявления аллергических реакций. Изредка бывает диарея. Так как нужно применять грудной эликсир? В инструкции по применению сказано следующее. Грудной эликсир рекомендуют взрослым пероральное применение по 20-40 капель 3-4 раза в сутки. Детям на один прием показано количество капель, соответствующее их возрастной категории. Например, 7 лет 7 капель, растворенных в воде. Продолжительность, как и у любого лекарства от кашля, обычно от 7 до 10 суток. Дальнейший прием грудного эликсира, как и повторно проводимая терапия, может быть назначена только к врачу. Случаются и передозировки. Длительное использование эликсира может стать причиной гипокалемии, также возможны периферические отеки и повышение артериального давления. Назначаемое лекарство должно соответствовать наблюдаемым симптомам. В случае необходимости можно применять препарат параллельно с антибиотиками и другими лекарственными средствами. Но перед тем, как пить грудной эликсир, следует отказаться от применения противокашлевых средств. Это те, которые от сухого кашля, непродуктивного.
так как их прием затрудняет процесс откашливания мокроты. В аптеках Российской Федерации грудной эликсир продается без наличия рецепта, но это не говорит о том, что его надо пить без контроля врача. Условия хранения простые, но специфичные. Плотно закрытом заводском флаконе и при температуре до 20 градусов. То есть хранить надо в холодильнике. Срок годности, как правило, около 36 месяцев в зависимости от производителя. Есть особые указания. В случае приема препарата необходимо учитывать содержание в нем спирта, поэтому водителям это надо учитывать. Детям препарат назначается только врачом, в дозах согласно вложенной инструкции или согласно схеме вашего лечащего врача. Время беременности и грудное кормление входит в список противопоказаний к применению препарата, поэтому стоит воздержаться от употребления грудного эликсира. Многочисленные отзывы о грудном эликсире позиционируют его как дешевое и достаточно эффективное отхаркивающее средство, которое практически не вызывает побочных эффектов. Напомню, что не стоит применять препарат более 7 и 10 суток, а также следует неукоснительно придерживаться рекомендуемых детских дозировок и учитывать содержание в каплях этанола. Цена препарата в России находится на уровне от 30 до 90 рублей. Здоровье бесценно. Берегите себя. С любовью и заботой, ваш провизор дядя Бен.